Ну, как говорится, никого не пугаю. Надеюсь, что этого не будет. Но если вдруг будет, оказывается, мы можем выжить. Она попала в тяжелейшую аварию. Ну, ну чуть ли не 20 операций ей сделали. Пошла купаться. Ее накрыла волной, она тонет. Шофер пришел на берег, чита ее, ее нет. Вот такое чудо произошло с Наташей. Однажды ночью он спит, все нормально, никого нет, он спит. И ему в голову, выйди на палубу, выйди на палубу. И телепатически с ним знакомиться". Возраст в Америке, и часто про Америку говорят, что Америка может опаниться под водой. Происходит это мгновенно. Так что пугаться нечего. Но она представитель сил света, реальная женщина, с невероятным интеллектом и Невероятними полномочиями на земле. Реально, Трамп уже давно умер. Ну, как давно? Ну, где-то больше года. Ми ну, просто очень-очень многого не знаємо. Мистична історія. Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці Мій Світ. Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше, ви зможете за посиланням в описі до цього відео. Вітаю вас, мої любі друзі. З вами. На канале «Мистичная история» снова София Блан. И моя история сегодня будет очень интересна и повчальна. И касается она, друзья, вот чего. Ну, как говорится, никого не пугаю. Надеюсь, что этого не будет. Но если вдруг будет, если вдруг поднимутся большие волны, и какие-то пространства окажутся затопленными. Так оказывается, мы можем выжить. И вот теперь я вам расскажу, каким образом. Благодаря тому, что вот я выступаю на Ютубе, отозвалась э, вот так по Вайберу со мной связалась чудесная женщина, преподаватель физики из Украины. Наталья Фролова. Она живет в Италии. По объявлению, познакомилась с итальянцем, у которого умерла жена. Наташеньки тоже уже, так сказать, под 80, такая молоденькая девушка. Ну, тогда-то она была еще моложе. Короче, она рискнула, списалась с этим... Итальянцами его зовут Маура. Необычайно симпатичный мужчина. Короче, они поженились, она переехала в Италию. И, как говорится, жизнь началась сначала. Там просто трогательная, романтическая любовь. И Наташа, преподаватель физики. В ее жизни было много событий. Ну, начну, как она мне начала рассказывать о себе. Она попала в тяжелейшую аварию, тяжелейшую. Ну, ну чуть ли не 20 операций ей сделали. И многие операции ей делал нейрохирург. Он из э, Черкас, по-моему. Э, Сергей Орлов. Он доктор наук, профессор. Он создатель инструментов для нейрохирургических операций. В общем, за это время она с ним подружилась, Наташа. А Наташа имела контакты с высшими существами. Вот она так, вот, вот такая судьба. Преподаватель физики, умница. И вот еще и контактер. И постепенно, рассказывая Сергею Орлову о своих контактах, ну, она человек искренне, ну, видно же, когда человек говорит правду или когда он там привирает, <как> сумела расположить его тоже к этой, к этой теме. В общем, починил, поправил существенно здоровье Наташеньки, она уезжает в Италию, к Маура. И в один из дней теплых Маура дает машину Наташе. Она едет купаться. Едет, шофер ее везет купаться в море. А шоферу нужно было отойти. Что-то ему нужно было купить. Ну, и он ей говорит, можно я отойду? Она говорит, ну, давай, иди. А сама пошла купаться. Пошла купаться, ее накрыла волной, она тонет. Шофер пришел на берег, ищет ее, ее нету. Ну, парень, конечно, сильно заволновался. Что полчаса, и она выходит из океана, из моря. Выходит из моря, жива, здорова. И вот что она мне рассказала. Когда она оказалась под водой, то у нее включилось анаэробное дыхание. Мы же когда-то были рыбами. Мы прошли эту стадию. Понимаете? То есть, в принципе, у нас есть возможность дышать и под водой. У нас встроен этот механизм. Но мы об этом забыли, не знаем, не пользуемся. А вот ей каким-то образом, то ли высшие, которые опекали ее и были с ней, включили этот механизм, то ли что еще произошло, но это мы попытаем ее с Оксаночкой когда Оксана ее пригласит. Вот. Короче, она была полчаса под водой. Затем, по-моему, дельфин, я уже чуть-чуть подзабыла, по-моему, дельфин вытолкнул ее, помог ей выйти на берег. Ну, выйти из, из этих высоких волн, оказаться на берегу. Вот такое чудо произошло с Наташей. Но это еще не все. Это одно из чудес в ее биографии. Другое чудо она не попозже. Звонит и рассказывает. Этого хирурга Сергея Орлова усиленно приглашала военное ведомство. Ну, он человек гражданский, он не очень хотел служить в армии, быть военным врачом. В общем, он зафрактовался на рыболовное судно, как врач, и уходит с ними в море с рыбаками. И вот однажды ночью он спит, все нормально, никого нет, он спит, и ему в голову телепатически выйди на палубу, выйди на палубу, выйди на палубу. Он выходит на палубу. К этому рыболовецкому траулеру приблизились два кита, и телепатически с ним знакомятся. Начинают с ним разговаривать, и он понимает, что они с ним знакомятся. Но когда это произошло, прежде чем это произошло, он позвонил Наташе. И что делать? Вот они рядом. Она говорит, давай, начинай с ними разговаривать, они хотят с тобой говорить. В общем, они познакомились с этими двумя, два кита, с, <coughs> с Сергеем познакомились, познакомились и уплыли проходит небольшое время, опять его ночью поднимают. Иди, выйди на палубу. Он выходит, и эти киты ему передают. В вот, траве этого судна рыболовного запутался их ребенок, китенок маленький. И они его просят, освободи его. И вот оказался такой умница капитан. Сергей к нему пришел, ну, вы понимаете, если человек другого толка, он что подумает? Ты же поехала у доктора. Но он воспринял это все как надо. Разъезжают этот трал, а там китенок. А Сергей в это время на связи с Наташей. Что делать? Она говорит ему, выбрасывай, выбрасывай, они его примут, киты. Значит, китенка отправили в воду, киты Уплыли вместе со своим ребенком. Все, опять пауза. Где-то недели через три, опять ему телепатический такой приказ, давай, выходи на палубу. Он выходит на палубу, приплыли. Теперь уже трое: мама, тихо, папа, тит и ребенок. И они его благодарят. За спасение тетенка. Вот мои дорогие. Что делается? Как э, природа, как другие формы разума пытаются к нам приблизиться, пытаются нам помочь. А мы что делаем? А мы выбрасываем эту всякую мерзость в океан и плавают огромные э, острова из э, пластика, пустых бутылок и, и всякой другой мерзости, перекрывая кислород для всего живого для всех живых существ в этой водной акватории. Им же кислород нужен. А покрытое пластиком пространство не дает проходить кислороду, растворяться в воде. В общем, друзья мои, вот такая вот замечательная история. И, значит, с Наташей мы были на очень плотном контакте, но года полтора что-то ни слуху, ни духу. Вчера она мне звонит, Вчера она мне звонит с такой радостью, что вот опять мы объединились. Она ведет активнейшую деятельность в Италии. Она собирает представителей разных конфессий. Люди, ну, ну, к сожалению, к сожалению, не католическая, не христианская церковь, не дают людям этих вот разъяснений, которые проявились через кириллионографию не дает понимания того, как нам соотноситься с этим невидимым миром, как нам правильно вести себя в жизни. В общем, Наташа наш соратник, единомышленник, и сестричка у нее единомышленник. Я уже мою сестричку ее Белла зовут, ее сестричкой Белла и познакомила. Ну, короче говоря, <coughs> в нашей жизни начинается новый этап. На итальянский две мои книги переведены. Наташа обещает <coughs> проявить участие в их издании. Вот. А вы, дорогие, если вы владеете другими языками, нам надо сделать так, чтобы эти знания пришли к людям разных стран. Значит, мои основные книги переведены на испанский, итальянский, английский, французский болгарский и сербский. Значит, на остальные языки нет. Сейчас э, взялись на польский переводить, ну, пока это такие маленькие еще книжечки, э, на венгерском, на румынском, на молдавском, ну, ну, нету, нету, дорогие. Так что если у вас, как говорится, душевный порыв, душевный позыв, то помогите, помогите, потому что мы со всем человечеством в одной лодке. <как> Пока все мы будем излучать мерзкие энергии, у высших сил нету, нету, нету возможности осуществлять э, позитивное строительство ни в космосе, ни на Земле. Наши молитвы, наши энергии, это же материя, это их топливо. Это то, благодаря чему они могут творить добрые дела. А если мы излучаем негатив, кого мы поддерживаем. Значит, есть замечательные книги Георгия Бореева, и в частности, они есть аудиокниги, чудесные книги об истории внеземных цивилизаций. Так вот, он описывает, что есть такая планета ⁇ Тету ⁇ и на ней живут существа, человекоподобные, но они живут исключительно на энергиях негативных сексуальных излучаемых из людей, кто занимается сексуальными извращениями, и вот такие энергии типа э, матерной брани, агрессии, суицида. Цивилизации живут на этих энергиях столько столько мы их излучаем, дорогие мои. Ну, ну, ну как не задуматься? Ну как не понять, что мы сами под собой не сук рубим? Мисія почву вибиваємо, нам помагають сверху, а ми собі вредим. і не тільки собі люди часто шкодять планеті Земля, і багато хто каже, і пророство можуть реалізуватися, бо земля настільки втомилася від людства, як ви кажете, пластик скрізь, тварини не можуть жити поруч нами, тому що люди просто забруднюють цю планету, вирубля ліси, зашлаковують хімією і всім іншим. Тож, ви цікаво почали нашу програму. Нікого не лякаю, але якщо таке станеться, то у вас є шанс вижити, якщо у вас вмикнеться це дихання, про яке ви забули. Але тим не менше є дуже багато різних пророст, власне, що незабаром почнеться апокаліпсис у вигляді виверження вулканів, цунамі і так далі. І до речі, ви зараз в Америці і часто про Америку говорять, що Америка може опинитися, частина Америки опинитися під водою. Які у вас є відчуття стосовно цих проростів і прогнозів? <кій> Не знаю, эти у меня ощущения правильные или нет, но, Боже мать, мать мира, в Розарии своем написала, что там, где живет молитвенник настоящий, то вокруг него на 100 километров ничего плохого не случится. Я живу на берегу океана. У меня до океана где-то 200 метров. Ну, я надеюсь, а если даже и да. Ну, так смерти же нету, дорогие. Нету смерти. Ну, будет мгновение. Перейдем. Происходит это мгновенно. Так что пугаться нечего. Но <laughs> смысл же в чем? Чтобы мы с вами прожили продуктивную жизнь. Если мы сейчас не возьмем эти знания в голову, значит, что с нами будет? Мы в следующей нашей жизни будем испытывать те же трудности, тот же негатив, который у нас был в этой жизни. Значит, сейчас небеса вам, вам, нам, всем открыли уникальную информацию, которая еще не было у людей. Все э, средства задействованы. Что осталось? На тарелочку положить, потратить. 5-10 долларов и иметь эти знания, и передавать их своим внукам, правнукам и так далее. И пользоваться благами природы и священной рощи, и животы, и кристаллы, и глина. Оксана, не с числа тем формам помощи, которые может получить разумный, заинтересованный человек. А ты этому помогаешь, как можешь. Я же вижу. Так, ми радіємо, що ми можемо вийти в ефір і розказати багато інформації корисної нашим глядачам. І в нас нещодавно була річниця 5 років нашому каналу. І глядачі вітали, і в нас було запитання: скажіть, чому ви з нами, чому ви нас дивитеся? І те, що я прочитала, у нас був пост в інстаграмі, і ті коментарі, сотні коментарів, які я читала, викликали в мене таке справжнє розчулення, тому що люди, дякуючи тому, що вони з нами вже багато років, вони повністю змінюють своє життя, ставлення до світу, в них покращується життя, покращується доля. Вони виходять з тих ситуацій, які начебто здавалися, плачевні, страшні. Війна зараз нас триває. Вони виходять з цього всього. Вони залишаються людьми, щасливими людьми. І коли я це читаю, я розумію, який ефект дають наші ефіри. Я шалено радію. Я дякую всім тим сотням тисяч людей, які завжди з нами. Очікують на кожне відео. До речі, деякі ставлять собі нагадування. Кажуть, я вже не можу без вас. в мене вже є в програмі. Я знаю, що десь в першій годині вас видаються відео. Я заходжу на канал, перевірити, чи щось вийшло цікаве новеньке для нас. І в мене мене ще є таке запитання. У нас був ефір, який стосувався однієї пані американки Кім Гоген. Я думаю, зараз в концепції цього ефіру варто про це поговорити. І були глядачі, які написали відгуки. І пишуть вони таке. Цей ефір був такий дуже серйозний, бо Кім Гоген така собі жіночка, недосліджена, яка може багато чого вирішувати на цій планеті. Так нам розказала Софія. Отже, я сама слухала Кім Гоген, пише Маріша. Послухайте її канал англійською, ви будете вражені почутим, це правда, все про кім, що каже пані Софія. Люсі пише, Кім Гоген це реальна жінка, вона існує. Я вже третій рік слідкую за її діяльністю. Спочатку в просторах інтернету я знайшла досьє на найвпливовішу жінку у світі. А потім хтось публікував переклади новин. Вона крута, її місія крута, вона подає реальні знання. Далі хтось пише, що вона, напевно, таки заснула літаргічним це Кім Гоген, бо в Америці коїться безлад і до влади рветься рудий дьявол. Тож ще хтось пише, що це Кім Гоген це дуже схоже на штучний інтелект. Думаю, що це може бути одна чи кілька людей, які створюють контент і не хочуть розкривати справжню особу чи осіб творчий образ на кшталт Шекспіра. і дуже багато різних інших коментів, і така суперечна особистість. Пані Софія, з того часу, коли ми з вами зняли попередній ефір про Кім, чи у вас є якісь нові відомості про неї, що ви можете нам розказати? Дорогі удовольствием. <кій> Кім Гоген. реальная женщина с невероятным интеллектом и невероятными полномочиями на Земле. Она представитель сил света, не знаю, единственная, не единственная, образованнейший человек, которая влияет на экономику, на банковскую систему, на систему коммуникаций, мы наблюдаем, ну, группа моих друзей, которые отслеживают на интернете. Кстати, есть очень много переводов на русский язык ее фильмов. И она выступает чуть ли не каждый день. И поведомлю ей про то, что робится в неизвестной нам сфере, связанной с теневым правительством, в том числе связанной с Трампом. И заявляет о том, что реально Трамп уже давно умер. Ну, как давно? Ну, где-то больше года, его уже нет. А это все не он, это его клоны. И в частности, вчера была <потрясающая>, потрясающая информация о том, насколько широко распространено на Земле клонирование, и особенно вот первых особ государства, значит, вот вроде они выходят в народ, там, на передовую ездят. Это их клоны. Они себя берегут. Вот. Ну и потом вот этот институт двойников, который, оказывается, эта методика, этот способ получения вот этих клонов идет еще от атлантов. Мы просто очень-очень многого не знаем. И Ким Гаген нас в это посвящает. Так что она совершенно реальна, она очень продуктивна, ее э, ролики и послания по времени, ну, не меньше каждое, чем 30-40 минут. Так что, друзья, не ленитесь, вам интересно, открывайте, и вы очень-очень многое узнаете. Полезное, но не всегда приятное. Вот в частности в последнем сообщении она сказала, что ей удалось дезактивировать ту линию, которая делала шпионами каждый мобильный телефон. Понимаете? То есть раз мы подключены к этой паутине, они все про нас могут знать и использовать в том числе против нас. Так вот, как будто вот эту часть Программы, когда они могут нам сильно навредить, удалось нейтрализовать. Знаете, очень интересная информация про клонов. Мы думали, что только Путин это клон, а выявляется, что Трамп тоже я клон. И военачальники себе клонов делают. Короче, они живут шикарной жизнью, а на всякие мероприятия, особенно те, которые могут вызвать определенные риски осложнения, они посылают двойников. Какие у вас відчуття про те, кто будет наступным президентом Америки? Трудно сказать. Конечно, хотелось бы, чтобы была не Тихие. Она единственная, молодая, энергичная, вменяемая, образованная, в том числе духовно. Хотелось бы. Но политика это такое грязное дело, мои дорогие. Выигрывает тот, кто хитрее у кого локти крепче, у кого связей больше, кто может больше денег собрать на свою компанию. Это не то, что там в других галактиках выбирают мудрейших, а здесь выбирают того, у кого локти покрепче. Так что, я говорю о желаемом. А что будет? Трудно сказать. Политика меняется, обещания не твердые линию свою, так сказать, политическую, меняют чуть ли не на 180 градусов. Можливо, вы смотрели выпуски Ким Гогена, и она тоже что-то про это знает? Она очень против э, Трампа. Очень против. Вот. Ну, у Байдена уже нет сил, он уже едули. Сколько, сколько можно? Какая страна? Так что трудно, трудно сказать. А вы будете голосовать, до речи? А я же буду? За не Хейли буду. И в ней есть шансы? У нее есть шансы. У нее есть шансы. Но, опять же... Переможе богатший и впливовейший, так? да? Да, да. нет честности в этих компаниях. В чем, в чем, в чем беда? Не, не, не побеждает самый умный и мудрый и совестливый. А тот, кто компромиссный. Кажут, что есть таемный уряд, который просто ставит своих президентов на места, те, которые будут выполнять козирке таємного уряду. Что вы про это думаете? В принципе, оно, оно, так и было. Но Ким Гаген в этом плане очень много позитивного сделала. Не до конца. Не до конца. Там такие болота, что его очень сложно полностью высушить. Намного хорошого прогресивного є зділена. вона продовжує боротьбу, як може до речі, друзі. Я мала запитання від вас прочитати, пані Софії, але наступного разу я думаю буде більше в нас часу, щоб задати більше з ваших запитань і зробити окремий ефір на ваших запитаннях. Якщо до речі, у вас ще є якісь теми, які вас цікавлять, залишайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. На прощання, пані Софія, кілька теплих слів до вас. Дорогі друзі, чудовий ефір. Я дуже вдячна. Подобається те, як ви доносите інформацію спокійно, повторюючи декілька разів з любов'ю. Це про вас, Софія. Рамочкою теж працюю давно. Це спасіння в багатьох моментах. Ми знімали, до речі, ефіри про рамочку, як нею користуватися. Пошукайте в нашій історії. Та особлива подяка за те, пані Софії, що завжди можна запитати і отримати відповідь на будь-яке запитання. Боже, це ж треба місяць. Мучилася з болем в плечі, два дні роботи з яйцем і все. Рука піднімається ніякої болі. Щира подяка Софії Михайлівні. Я дуже дякую. Усім здоров'я, добра і любові. І таких дуже багато різних коментарів після наших ефірів. Тому кожен ефір є цілющий, працюючий. Люди, головне, практикуйте, прислухайтеся, беріть на озброєння і практикуйте, адже без практик не буде ефекту, про який ви мрієте. Дякую вам, пані Софія, за те, що ви є. Оксаночка, Я хочу сказати слідчим моїм дорогим Сестрам, братьям, дорогие мои, я провела за 8 месяцев курсы и подготовила более 2000 целителей в Украине. Провела уже две инициации, две группы из моих учеников прошли инициацию соединения с каналом архангела Михаила. Буду продолжать углублять образование тех целителей, которые уже состоялись, дополняя их знания новыми. Вы знаете, конца знаний нет. И я очень рада тому, что я могу это делать, потому что вообще в идеале задача, чтобы каждая женщина стала целительницей. Это необходимо ее семье. Ну, ничего плохого не буду говорить, но кризис медицины на лицо. Во многом вы сможете помогать сами. Не во всем. Хирургия, как говорится, тут никуда не денешься. Но вы это все сможете делать сами. И для этого тоже практически все условия созданы. Только в базовом курсе я могу последовательно дать вам от простого к сложному и подготовить реально вас теоретически и практически к помощи себе и другим. Вот эти все наши встречи, это все-таки эпизоды. Они важны, они интересны. Ну, опять же, наука безгранична. Но когда вы имеете базовые знания... Вы совсем по-другому будете воспринимать и эти эпизоды, и новые, более сложные знания по другим каналам обучающим будут к вам приходить. А на, зачем? На благо вас, на благо ваших семей, ваших детей, на благо ваших стран и земли, в частности, дорогие мои. Мы очень многое можем, но надо узнать, как это делать. Щоб дізнатися, як це робити, будь ласка, завітайте в опис до цього відео. Там є посилання на пані Софію. Бажаю усім міцного здоров'я, щоб ви могли насолоджуватися життям на всі 100%. І нехай кожен ваш день буде наповнений любов'ю та радістю, а кожен ваш крок веде вас до щастя і здійснення мрій.